того времени, как Шауль, или по-русски Саул, апостол Павел, постановил, что для того, чтобы быть христианином, не надо быть евреем, а до этого только евреи могли быть христианами, он создал новую религию, и я как еврей никакого отношения к ней не могу иметь и высказываться о внутренних проблемах христианства, особенно в таком форуме, я думаю, не считаю для себя возможным. Деликатно. Но я хочу только с точки зрения истории. Вот этот процесс, который сейчас завершается крупным скандалом, начал не Ющенко, начал Кравчук. Кравчук привез этого нациста из Канады к вам на Украину, и все молчали. И никто не отреагировал. И этот процесс продолжается. Это сознательный процесс, который выстраивается. И не только на Украине. Обратите внимание, что сказал руководитель Белорусской церкви. Что он говорит теперь? Он хочет того же самого. Ну, любое государство пытается найти в духовную подпорку и обмануть Какая духовная людей. подпорка? Вот Это не духовная подпорка. Руководителю государства нужна духовная подпорка. Кому? Нужно было для власти абсолютно Ему все. не духовная подпорка была. В туалете работал бы, лишь бы власть сохранить. И Володя допустил неточность. Он назвал Волкера координатором. Волкер, он гауляйтер. Он управляет Украиной. Украиной управляют Соединенные Штаты с 2014 года практически. До этого они влияли. С 2014 года Украина находится под властью Соединенных Штатов. Американцы приняли решение, кто будет президентом Украины. Они приняли решение, кто может быть первым, вторым и третьим премьер-министром Украины. И сегодня дошли уже до полного маразма. Американец приезжает, представитель Сената, и говорит, какова должна быть истинная православная церковь на Украине. Управление по делам религии. То есть об Украине как не тоже демократической, независимой стране говорить это бесполезно. Это унижение для понятия демократии. Но что я хочу напомнить? Надо вспомнить, что Соединенные Штаты использовали религию, религиозное движение в политических целях самым мерзким, самым подлым образом. Поддержав, вооружив и обучив Аль-Каиду, террористическую организацию, которая до сих пор еще трясет весь мир. Они это сделали с политическими целями, посчитав, что они могут использовать религию в своих политических целях. А перед этим Талибан. Талибан был создан не американцами, Талибан был создан военной разведкой Пакистана для действий на территории Индии, как мусульманское движение против индусского. Американцы к этому не имели никакого отношения. Потом они стали использовать вместе с пакистанской военной разведкой Талибан. А тут Аль-Каиду обучали, готовили и использовали для политических международных целей Соединенные Штаты. Продолжение было с ИГИЛом, который не прямо, а косвенно американцы поддержали и поддерживают. Финальный акт сейчас, когда Соединенные Штаты вместе со своими союзниками борются с пеной у рта, чтобы спасти остатки ИГИЛа, остатки Аль-Каиды и мусульманских братьев, то есть Хамас, от полного уничтожения в Сирии. То есть они сегодня сознательно защищают 3 террористические организации, которые Соединенные Штаты признали террористическими. Это то, что происходит в Сирии. На этом фоне попытка Соединенных Штатов использовать в своем протекторате Украине религиозный момент для того, чтобы усложнить ситуацию и еще чем-то нанести ущерб России, это детские игры. Это детские игры. И основная цель тех, кто это разыгрывает в Соединенных Штатах, свести Украину до уровня Польши в отношениях с Россией.
А до уровня Польши, чем это грозит России, это последнее заявление польского руководства, что практически нет никаких причин и препятствий для создания американских военных баз на территории Польши. Так вот, Россия, когда смотрит на это, я могу делать исторические выводы. А вот вашему государству надо делать практические выводы. Если вы не хотите... Если вы не хотите американских баз на Украине и в Белоруссии, тогда подумайте, как надо вести политику государству российскому в этой обстановке. Я хочу отнестись к одной лжи, которую превратили в факт. Это чисто пропагандистский маневр, который объявил Януковича пророссийским президентом. Он таким никогда не был. Кто потащил Украину в Европу? Это Янукович. И когда он приехал к ним торговаться, он сказал: я готов вступить, но если я это сделаю, у Украины будет тут же ущерб в миллиарды долларов. Мне надо примерно до 30 миллиардов долларов, чтобы выдержать вход в Европу. Ему сказали: мы тебе дадим 700 миллионов. Поэтому он не отказался подписать. Он говорит: хорошо, я подумаю. И это была причина того, что было на Майдане. Те же самые европейцы с американцами. Они могли дать ему то, что они потом дали Украине. Если бы они обещали, он бы на животе приполз к ним. Но важно было сделать это не мирным путем, а так, как это произошло. Потому что тогда это можно было превратить в более резкий, более явный антироссийский факт. Последний шанс у них был, когда он подписал это соглашение. Через несколько месяцев он бы добровольно отдал власть. И пришли бы к власти те, которых потом до этого привели на Майдан. Но надо было сделать это именно таким путем. И поэтому все, кто сейчас толкают Украину к религиозному конфликту, они делают это с тем же самым соображением. Их не интересует Украина. Их интересует зажечь еще один пожар, еще один костер, который, может быть, обожжет Россию. А в отношении Януковича, последнее, что хочу сказать, одной из основных причин, почему Россия не пришла была к нему на помощь, именно потому, что Россия знала, что это продажный, коррумпированный руководитель. И именно из-за этого она не хотела его поддержать. Если бы был более достойный, менее подлый и продажный человек, чем Янукович, тогда бы Россия повела себя по-другому. А так не на кого было в России полагаться на Украине, потому что все были Януковичи.